Для меня особая честь передать микрофон нашему уважаемому коллеге, другу уже многолетнему, который всей своей работой с первого дня, еще до того, как возглавил Генеральный директорат по правам человека и верховенству права Совета Европы, он уже являлся нашим активным участником и помощником наших курсов. И знаете, именно с его командой мы организовываем эти курсы, за что я пользуюсь случаем. Я знаю, что они смотрят нас сейчас в онлайне. Хотела бы сказать огромное спасибо всем тем, кто не смог приехать в силу объективных причин, и кто на месте обеспечивает работу директората. Но без вашего участия этого бы точно сегодня не произошло, как и не было бы еще 12 предыдущих курсов. Итак, Якумус Кристос, генеральный директор Генерального директората по правам человека и верховенству права Совета Европы. Much, Tamara, for this very kind introduction. Ladies and gentlemen, I must say that it is a real, we feel that it is a real privilege to be able to have presidential meetings these days. And I can assure you that we are all extremely happy to be with you in Moscow once again. Thank you very much, Tamara, for organizing this. And I hope that you will find it at least interesting, perhaps useful. All these sanitary restrictions that we are facing today make that this specific moment is probably extremely timely, because I'm not sure that we will be able to have another meeting like that in the following weeks or months. So it was really on the right moment. I may sound a little bit pessimistic, but I am afraid that I am rather realistic rather than pessimistic. Let me come to the topic that I had to present to you, the challenges of the European Convention of Human Rights. You have heard the Secretary General. She has outlined a very wide agenda for the Council of Europe. I will only focus on the European Convention of Human Rights. I believe that we are facing today an important milestone in the Council of Europe's and in Europe's history, I would say. Not only we mark the 70th anniversary in a couple of weeks, but we are also turning the page of an important process which we used to call the Interlaken process, which has lasted about 10 years. It started in 2010. So perhaps before looking into the challenges, as I have to, I will perhaps give you some, at least my understanding of the major achievements of the European Convention system over these years. First and foremost, I would say the strong focus on legal aspects of individual fundamental rights made it possible over the 70 years of the history of the convention to depoliticize some controversial political issues. The convention system does not deal with abstract human rights grievances. It deals with concrete human rights complaints, and its aim is not to shame and blame, but to provide redress to victims of violations. So the convention compels the court to follow strict judicial rules in the establishment of facts, in the establishment of law, and this brings any human rights issue to the legal field, irrespective of the possible repercussions that it may have on the political field. The adherence to this paramount principle has earned the convention recognition as a unique judicial instrument. It has also secured the continued acceptance of the court's judgments by member states, and we must preserve this achievement, which is vital to the efficiency and credibility of the convention system. Second major achievement is the convention's role in shaping what we may call the European legal identity. You may think that what I will say is an exaggeration, but I am convinced, actually, that one can hardly find, since the Roman Empire, any body of law that has federated in a similar way concepts and judicial practices across Europe. So this success is contingent on the court's ability
to find common grounds between different legal systems of our member states and to strike a balance, a fine balance, between public and individual concerns, public and individual interests. So the court, while leaving member states a margin of appreciation in some areas, it adopted also the strictest approach, the strictest legal approach when it comes to protecting the very essence of fundamental rights, starting, of course, with the physical integrity, prohibition of torture of individuals, and the balance between judicial activism and self-restraint by the court has been a real paradigm for the court throughout the convention history. I would say that the third major achievement, and I will limit myself to those three, is the convention system's tremendous judicial output that produced a tangible daily impact in the life of the citizens of all our 47 member states, and actually even far beyond. The Secretary General has already given some few striking figures that have no precedent, actually, in international adjudication. More than 1.5 million applicants have brought their cases to the court, either individually or in groups. Around 100,000 applicants have had their complaints satisfied and remedied. The court's judgments have resulted in hundreds of structural reforms in all our member states. They have therefore benefited indirectly, but certainly, to millions of Europeans. Most of you will remember that one of the first judgments in respect of Russia 20 years ago, the Kalashnikov case, concerned the poor conditions and the excessive length of pretrial detention. Hundreds of similar judgments followed. Admittedly, the underlying structural problem is not yet fully resolved, but the number of people in detention has decreased by half, from almost 1 million to less than 500,000 today. Isn't this already a bright result, a wonderful result of Russia's participation in the convention system? And we can readily find similar examples and similar situations in almost each and every other country, member state of the Council of Europe. So the convention does not only produce effects on legislation, national courts in Europe and beyond, practices, including practices of Russian courts, give effect to the convention system by quoting Strasbourg court on a daily basis. Actually, the reality is that each and every judge in our member states is a Strasbourg judge already. Okay, I don't consider that to be an introduction. I'm already in half of my speech, but now I turn to the topic I was supposed to speak about, so the challenges. The challenges for the next decade, the challenges will be probably crucial, because we need to ensure that the convention's continued relevance and sustainability in a world that becomes increasingly turbulent. The Council of Europe is not only the only organization to face pressure from all sides, as you certainly know that multilateralism is challenged throughout the world. The Secretary General of the Council of Europe has put this issue, multilateralism, by the way, in the center of her last annual report. But I will not elaborate on this, but it is important to keep this challenge in mind, the general context of the challenge to multilateralism when we speak about the convention system. The first challenge I would like to stress and I would like to underline is a numerical one. The European Court of Human Rights continues to receive an extremely high number of applications, far too many for an international court. I should say that this is a real explosion of cases today. Many people consider Strasbourg as their last hope. And therefore, we have a very high number of complaints coming from all 47 member states. This being said, the court has tremendously increased its productivity over the last decade, reducing the number of pending cases by almost three times. And it continues to struggle to keep the backlog to the manageable level.
Hassan Bakirji, my colleague, will talk about it and about what has been done and what we still can expect. The second challenge, which is probably the most comprehensive one, relates to the Convention's authority, to its effectiveness at the national level. The Steering Committee of Human Rights, the CDH, which is a body comprising representatives of Council of Europe member states, governmental representatives, summed this challenge up by calling it the authority challenge. The well-functioning of the convention system actually is contingent on the quality. I'm quoting now from the report of the Steering Committee of Human Rights. The quality, the cogency, and coherence of the court's judgments, and the ensuing acceptance thereof by all actors of the system, including governments, parliaments, national courts, applicants, and the public at large. It's quite an important statement. It actually indicates there are two elements that underpin the court's authority. First, the quality, cogency, and coherence of its judgments, and then the acceptance by all national actors. All national actors, above all, national courts. National courts are the key convention actors because, as I just said, they are already Strasbourg judges from the very beginning of a dispute, because they are the ones who deal with applications, with human rights issues before these issues reach Strasbourg. That is why the judicial dialogue, the dialogue between the Strasbourg judges and national judges, is the core driving force of the convention. The court has actually set up a superior courts network, which is intended to support this dialogue. And the Russian Supreme Court is a member of this network. But there are other actors beyond the courts in the convention system at the national level with whom a continuous dialogue is necessary. And our event, the event that we have now, is part of this dialogue. It is no secret that some of the Strasbourg court judgments are perceived as controversial, and it is this dialogue that helps overcome the problems. Fortunately, I would say controversial judgments are not so common. They are very visible, but they are not the majority. I would say, and I think that Mr. Galperin will not say the opposite. For the Russian authorities, I would say that 98-99% of the judgments finding violations in respect of Russia do not raise any controversy with the Russian legal system. And this figure demonstrates the value of the convention system and its overall positive impact on the Russian Federation. Every year, reforms are adopted by the Russian authorities in response to Strasbourg judgments. For example, two reforms adopted earlier this year, Ms. Moskalkova referred to some of them, the initiative of the Ministry of Justice, the compensation for detention conditions, and the detention to remote colonies far from home. I think that this legislation will resolve thousands of cases at the national level before these cases reach Strasbourg. Some of them have already reached Strasbourg. We have important groups of cases concerning these aspects. And as Mr. Galperin said, the full potential of the Council of Europe and the European Convention of Human Rights for Russia still remains to be exploited and explored. So controversial issues may, of course, arise, and Russia is confronted to some of them. How should now the convention system manage these controversial situations, such as incomprehension, or unclear case law, or lack of political will, which sometimes is at the center of incomprehension, or even disagreement between domestic authorities as to how to proceed with a judgment. Such situations require and will require in the future special attention. There are numerous intricate cases against a variety of states,
that have been resolved in a very satisfactory manner through dialogue, through interaction between the parties involved. We seize every occasion to discuss controversial issues with all national actors, including parliaments, governments, and of course, courts. That is why we were looking so much to this event, to our event, and to all the bilateral meetings that we will have during this week, because fluent communication between all convention actors is the key to its continued success. It is quite indispensable for the convention organs, and it is equally indispensable for our member states. Dear friends, ladies and gentlemen, I will not conclude without mentioning one more challenge, a relatively new one, which has tremendously grown in the last years, and which rightly attracts much attention in Strasbourg and in European capitals, and I'm going to speak about, the Secretary General has also referred to it, about cases which relate to open or frozen conflicts, grey zones, as we call it also. May I recall that our unique judicial system is centered on individual rights. By its very nature, the Strasbourg Court is not a forum for political negotiation. Nor should the European Court of Human Rights be confused with the International Court of Justice. Strasbourg judgments are supposed to provide relief to individuals. They may therefore benefit to peacemaking, but they cannot replace the international political process. They cannot replace diplomacy. Since the last months, the court has received 4 new interstate cases, in addition to several other pending ones. The Council of Europe has a working group on the issue of interstate applications and the ways of dealing with them. One of the unresolved issues, by the way, is also in the framework of the negotiation of the accession of the European Union to the European Convention of Human Rights, which is an ongoing process. One of the main issues is whether it will be possible to have interstate or inter-party, as we call it now, because the European Union is not a state, inter-party applications between any of the 27 member states and the European Union, or between the 27 EU member states. All in all, this brings about lots of issues relating to the place of the convention in international and European, in the international European legal order. And this ensemble of issues constitutes perhaps the most serious political challenge that the convention system is facing and will be facing in the near future. Concluding remark, and I will stop here. All challenges, including the toughest ones, lend themselves to be solved through dialogue and cooperation in good faith, of course, and that is what the Council of Europe was created for 70 years ago. The struggle for European unity, the struggle for peace, has never been easy, but the Council of Europe is by its nature in the center of this struggle, not from a diplomatic perspective, but from creating the necessary conditions for the unity. And the Russian Federation, its continuous participation in the unique convention system is actually an integral part of this common European endeavor. I will finish here, and I thank you very much for your attention. Thank you, dear Christos. Спасибо большое. Мы продолжаем нашу секцию, и я хотела бы передать микрофон нашему яркому российскому представителю, любимому лектору и любимому специалисту всем, мне кажется, человек, который любим всеми, кто занимается правозащитной тематикой, и кто однажды слышал этого человека, вот его выступление, он не может не притягивать. Мой любимейший человек, Ковлер Анатолий Иванович, наш судья от Российской Федерации в Европейском суде по правам человека. Анатолий Иванович, 2012 году передал свои полномочия нашему действующему сейчас судье от Российской Федерации, Дедову Анатолию Ивановичу. И вот на протяжении всех этих лет Анатолий Иванович является ярчайшим профессором, который рассказывает нам, как это на самом деле все происходит. Так, Анатолий Иванович, Ковлер.
Я все достижения, да, не буду перечислять, да, потому что надо, если перечислять, надо, у нас закончится сессия. Да. Это очень интересно, наоборот, Антон Львович, да. Это вам скучно. Дорогая Тамара Викторовна, спасибо большое за теплые слова. И самая большая моя благодарность за организацию этого мероприятия, несмотря ни на что. Потому что тот факт, что сейчас откладываются практически все конференции и мероприятия, а мы вот тут собрались и обсуждаем наши проблемы, это уже большое достижение. Потому что в условиях пандемии, я думаю, самая большая опасность – это страх. Это страх. И поэтому вот то, что мы, преодолев все страхи, все страсти, собрались, это уже говорит о том, что это дорого стоит. Через две недели мы будем отмечать 70-летие Европейской конвенции 4 ноября 1950 года. И вот сейчас Кристос, когда выступал, он очень часто употреблял вот это слово, хотя я его и не люблю, но оно очень прилипло к нашему языку challenges, вызовы. И надо сказать, что вся история Европейской конвенции – это сплошной челлендж. Несмотря на то, что Европейская конвенция, и я ничуть не преувеличиваю, сейчас является, на мой взгляд, самым работающим международно-правовым документом, потому что она работает каждый день, эта конвенция. Так? Ее не вынимают время от времени из шкафа, стряхивают пыль и применяют на каких-то конференциях. Она работает каждый день. Она защищает права человека. И она уже стала интегрирующим элементом европейской цивилизации, она является работающим, живым инструментом. Но с самого начала конвенция переживала трудные времена. Во-первых, были мучительные роды этой конвенции. Вы знаете, что в декабре 1948 года была принята Всеобщая декларация прав человека, которая, как любая декларация, декларировала очень хорошие права, но не создавала механизмы их имплементации. И вот ряд европейских интеллигентов, федералистов, озабоченных идеей все-таки создания механизма с принудительным исполнением обязательств государств уважать права граждан, мечта, которую лелеял еще Данте в XIII веке, он мечтал о создании паневропейского суда по правам человека. Прочитайте «Монархию» Данте, редко кто читает, там целая глава посвящена этому. И вот настояли на том, чтобы была все-таки принята Европейская конвенция по правам человека с механизмом принудительного исполнения государствами тех обязательств, которые они взяли по правам человека. Это было особенно актуально после тех ужасов, которые пережила Европа в годы Второй мировой войны. И это была идея, которая была уже закреплена в Федеральной Конституции для Единой Европы 1948 года, проект которой набросал, вы не поверите, выходец из России Александр Маркович Лепянский, одессит, который предусмотрел там как раз вот идею Верховного суда Европы для защиты прав людей. Но он не был пионером в этой области. И мы можем с гордостью сейчас вспомнить о том, что первым, кто высказал идею о создании международного обязывающего документа и международного суда, был профессор Московского университета Леонид Алексеевич Комаровский, который в 1881 году, я повторяю, в 1881 году защитил диссертацию и опубликовал книгу о международном суде, которая тоже была переведена на несколько иностранных языков, прежде всего на французский. Вот. Фридрих Мартенс тоже с этой идеей выступал. То есть мы можем быть горды тем, что идея международного суда и международного обязывающего документа по правам человека родилась в России. И Гаагская конференция, и Петербургские конференции, и создание международного гуманитарного права к этому приложили руку российские ученые, и мы здесь должны гордиться этим, а не испытывать каких-то комплексов неполноценности, что нам это подарила Европа просвещенная. Конвенция не была подарком западных государств своим гражданам. Она была вырвана с большими муками. Почему? Потому что очень сильны были так называемые суверенистские тенденции, они сейчас сильны, и многие государства не хотели, чтобы был какой-то суд,
какая-то конвенция, которая будет обязывать государство присуждать какие-то компенсации, исправлять нарушения прав человека и так далее. И надо сказать, что многие государства не сразу признали обязывающую силу Европейской конвенции. Надо сказать, та же Франция, которая охотно выступает всемирным профессором прав человека, так, она признала право на индивидуальную жалобу в 1974 году. А обязательную юрисдикцию Европейского суда с приходом к власти Франсуа Миттерана в 1981 году, то есть 30 лет спустя после заключения Европейской конвенции. Греция, родина демократии Христоса, признала право на индивидуальную жалобу в 1979 году, а обязательную юрисдикцию суда в 1985 году. Та же Турция, соответственно, в 1987 году и в 1990 году. То есть мы видим, что государства неохотно признавали и до сих пор признают обязательную юрисдикцию Европейского суда и обязательный характер Европейской конвенции. И не случайно поэтому и сама конвенция, и весь механизм европейской защиты прав человека прошли несколько полос кризисов. И первый кризис разразился в конце 80-х, начале 90-х годов, когда в Совет Европы дружными рядами вступили страны Восточной Европы, и вместе с ними потянулся целая вереница жалоб на власти. Народ натерпелся и пошла писать вся Европа в Европейский суд. Тогда был принят 11-й протокол, который как бы упрощал процедуру и создавал некоторые условия, но в то же время он решал лишь частично эти проблемы. И сегодня Кристос об этом уже говорил, что до сих пор сталкиваемся с проблемой перегрузки суда. Потому что не только потому, что пишут все, кому не лень, но и потому, что на национальном уровне многие проблемы системные не решаются. И 60% жалоб – это повторяющиеся жалобы. То есть жалобы по повторяющимся ситуациям. Плохие условия в СИЗО и тюрьмах, неисполнение судебных решений, разгон мирных манифестаций и так далее. И поэтому вот и было предусмотрено упростить процедуру, 14-й протокол, тоже с большим трудом он дался. Вы знаете, и мы должны самокритично признать, что 6 лет Россия кошмарила Европу, не ратифицируя 14-й протокол. Наконец, сподобились в 2010 году, когда как раз аккурат под Интерлакенскую конференцию государств, мы наконец ратифицировали, и маховик заработал. Уже через 2-3 года тот самый бэклог, как это по-русски, затор жалоб было 160 тысяч. Через 2 года их стало уже 80 тысяч, в 2 раза меньше. И спрашивается, кому это мешало раньше ратифицировать протокол? То есть кризис был, но он был преодолен. Он был преодолен, и я думаю, что это как раз тот самый пример, когда, наступив на некоторые гордыни и на некоторые политические соображения, государства пошли на соглашение друг с другом. Вот сейчас мы знаем, что 15-й протокол тоже. Теперь Италия закапризничала, долго не ратифицирует его. Вот. И мы видим, что, надеемся, что в конце концов это тоже случится. И 15-й протокол даст большую возможность более тесного сотрудничества государств с Европейским судом. Но одновременно проявляются и вызовы качественного характера. Вот бывший судья Европейского суда из Словении Боштин Зупанчич написал книгу «Европейский суд. Взгляд изнутри, взгляд инсайдера», где он в пух и прах разгромил процедуру Европейского суда. Но здесь можно с ним не соглашаться. Но то, с чем я, например, согласен, это то, что он констатирует потерю динамики и креативности Европейского суда. То есть, когда вот под напором вот этих жалоб
Суд не успевает выступать с креативными позициями, как это было в первые годы, и повторяет самого себя. Ссылки на предыдущие прецеденты 15-20-летней давности. И это создает впечатление, что суд начинает автоматически штамповать эти постановления. Вот. И здесь необходимо как-то заполнить эту нишу. И эту нишу заполняют индивидуальные судьи за счет индивидуального судейского активизма. Начинаются придумываться всякие права, право на правду, право на надежду и так далее и тому подобное. И это вызывает раздражение государств, которые говорят: извините, мы подписывали одну конвенцию, а вы нам теперь подсовываете вместо обязанности государств, скажем, организовывать свободные выборы, и все, точка. Вы нам толкуете как право заключенных голосовать. Этого не было в конвенции, говорят они. Великобритания, Австрия, Россия встали на дыбы. Почему вы нам указываете, голосовать или не голосовать заключенным, особенно приговоренным за тяжкие преступления? Вот та же Великобритания не отказывается от своего права так называемой социальной смерти заключенных. И это вызывает трение. Отсюда и дискуссии о соотношении национального и конвенционного права. Отсюда и вот эта знаменитая поправка к 79-й статье нашей обновленной Конституции, где ключевое слово, я обращаю на это внимание, и я это говорил и представителям Венецианской комиссии, которая сделала заключение 18 июня по этой поправке, можно найти на сайте Венецианской комиссии, что ключевым словом является не желание исполнять международные договоры, а международный договор в толковании международными судебными органами. То есть прямой намек на судейский активизм. Вот мы заключили конвенцию, там право мужчины и женщины вступать в брак. Да? 12-я статья конвенции. А уже некоторые толкуют право мужчин и женщин в английском переводе вступать в брак. Понимаете разницу, да? Вот. И государство говорит: извините, подвиньтесь, мы не такую конвенцию заключали. И отсюда вот эти вот меры самозащиты, которые ряд государств начинает принимать. Причем вот эта статья 79 в новой редакции, Венецианская комиссия очень добросовестно исследовала вопрос и написала в своем заключении, что подобные меры принял уже ряд государств Европы, вот включив в Конституцию положение о примате конституционного права над конвенционным правом. Вот. Поэтому я считаю, что как можно скорее надо ратифицировать 15-й протокол, который как раз и предусматривает в качестве основных принципов деятельности суда и конвенции принцип субсидиарности. И второе – это поле усмотрения. Правда, некоторые лукаво переводят «свободу усмотрения государств». Это поле «margin of appreciation». Поле усмотрения в применении конвенции применительно к национальному условию. Вот. И я думаю, что вот этот механизм саморегулирования, он позволит снять эти вызовы, которые сейчас, как бы, перед которыми стоит суд. Ну, и, конечно, вызовы другого рода, и об этом уже Кристос тоже говорил, это вызовы, связанные с бурным развитием тех же цифровых технологий. Но конвенция заключалась 70 лет назад, и отцы-основатели не могли представить в кошмарном сне, что каждый наш шаг будет теперь заноситься на камеры. Подсчитали, что более 300 раз мы в большом городе, нас снимают камеры и всякие видеоаппараты. Более 300 раз. Вот. И защита персональных данных в этой связи, проникающая как радиация везде и повсюду, цифровые технологии. Значит, необходимо эти права по-новому защищать. Да, Европейский суд, пользуясь эволютивным толкованием в том же деле Дельфи против Эстонии, много сказал интересно по поводу интернета, но проблема остается, потому что она не решается часто на национальном уровне. Проблемы биоправа и экологии тоже остаются во многом в подвешенном состоянии. Нам на днях преподнесли сюрприз по поводу суррогатных детей. Да? Проблемы экологии стоят в полный рост в том же Крыму,
потому что Украина перекрыла канал, по которому 85% пресной воды поступало в Крым. И там огромные проблемы. Дома покрываются слизью, гибнут бахчевые культуры, люди получают воду 2 часа в день, если получают вообще. Вот. И, конечно, вот эти все проблемы, они, конечно, будут выплескиваться, нерешенно на национальном или двустороннем уровне, выплескиваться в Европейский суд. И в этом связи, я думаю, что суд ждут тяжелые времена. Так же, как проблема этого замечательного ковида. Вот, Совет Европы предложил своего рода инструментарий, это тот кит по-английски, для членов Совета Европы. И вот должен сказать, что надо отдать должное бюллетеню европейского на русском языке. Они издали вот эту книжку, брошюру «Права человека в карантине». На раздаче лежат. Многие проходят мимо, рекомендую. Да, которые... Здесь как раз на прекрасной бумаге распечатан в том числе и эти инструкции, этот инструментарий Совета Европы, как в условиях необходимых ограничений прав человека соблюдать принципы демократии. Ну, во-первых, эти ограничения должны быть предусмотрены законом, должен обязательно указать временной лимит этих ограничений. Вот от такого до такого. Вот меня посадили на удаленку, я сбежал сегодня на конференцию, до 28 числа. Я знаю, что до 28 октября я на удаленке. И третье – это пропорциональность мер, принимаемых по ставленным задачам. При любых раскладах эти принципы даже неуклонно соблюдаться государствами-участниками. Вот. И я думаю, что это как раз огромная помощь и Совета Европы, и Европейского суда по решению проблем с правами человека в условиях карантина жесткого. То есть мы видим, что проблемы эти остаются на повестке дня, вызовы, они стимулируют, конечно, деятельность и структур Совета Европы, и Европейского суда, на то не вызовы, чтобы никто не дремал. И поэтому я думаю, что вот то, что мы сегодня собрались на эту конференцию, несмотря на всякие вызовы, и то, что тематика нашей конференции в основном посвящена как раз этим новым вызовам, это наш скромный ответ на те проблемы, с которыми мы сталкиваемся ежедневно. Спасибо за внимание. Спасибо большое, Анатолий Иванович. Коллеги, я хотела обратиться к тем, кто у нас с нами, вернее, онлайн находится. У нас в конце маленькой сессии будет сессия вопросов и ответов, дискуссия. Вы можете направить свои вопросы на адрес электронной почты, с которой вам пришло приглашение для подключения онлайн, и мы с удовольствием озвучим ваши вопросы нашим выступающим. А я, пользуясь случаем, передаю слово заместителю регистратора секции Европейского суда по правам человека Бакирчи Хасан, который сегодня смог приехать вместе с делегацией, и мы очень благодарны за то, что нашли возможность быть сегодня в Москве непосредственно лично с нашими коллегами, поделиться своим видением вызовов, которые встали перед Европейской конвенцией. Варвара Викторовна, можно маленькую реплику? Вам можно все. Спасибо, злоупотреблю. Мне не нравится перевод «регистратор». Register. Не будем больше так переводится переводить. Вот в том же итальянском очень элегантно «канчельеры». Мы переводим как «секретарь-канцлер». Вот. И поэтому в программу надо будет внести изменения, потому что он не простой регистратор, он секретарь-канцлер самой хлопотной секции, которая занимается Россией. Вот поэтому давайте повысим статус до секретаря-канцлера. Мы готовы прямо сейчас повысить еще выше, чем секретаря-канцлера, до канцлера. У нас, между прочим, очень представительное собрание. Здесь представители Министерства ведомств Российской Федерации, которые принимают соответствующие решения. Поэтому, если мы сейчас... Более того, здесь адвокатское сообщество нам помогут. Ladies and gentlemen, good morning.
My apologies for removing this very elegant mask, but it's easier to talk without it. And thank you, Tamara, for your kind words. And as Judge Kovler has explained really well, I'm at pains to explain to many people, you know, who am I, what I do? Do I just register cases or am I a lawyer? You know, so it is indeed very helpful that you explained. Please allow me to begin by paying tribute to the McGimmo University, which hosts this very important event under unusual conditions due to the restrictions imposed by the health situation. I would also like to thank the Directorate General of Human Rights and Rule of Law of the Council of Europe for inviting me to contribute to the annual in-service training. This is my second time at the McGimmo University, and it is a great pleasure and privilege to be amongst you today, along with my colleagues from the Council of Europe. The topic of our first session this morning is the European Convention, particularly challenges and trends. As I have the honor of representing the European Court at this event, I would like to talk about the challenges facing the court as a result of increasing number of new applications stemming from international armed conflicts, pandemic crisis, and various social problems. In this respect, I would also like to elaborate on the measures taken by the court with a view to responding in a timely manner to various human rights issues in the member states despite the current global health crisis. Both Christos and Judge Kovler covered some of the issues which I wanted to talk about, but I will be the guy, insider guy, who is speaking from the kitchen of the court. So I hope I can present you a different perspective in this respect. Before addressing these issues, allow me to make a general remark. As it was mentioned several times, 2020 is a special year. It marks on the 70th anniversary of the European Convention on Human Rights, which was signed on the 4th of November in 1950. And last year, you will remember that we celebrated the 60th anniversary of the European Court of Human Rights. As Judge Kovler mentioned, during their lifetime, both the convention system and the court have achieved remarkable success so far. They exert considerable influence on the rights and freedoms in the 47 member states. As a source of inspiration, their impact extends even beyond the frontiers of Europe. They have, through the process of protecting and developing rights, contributed to establishing peace and stability and to strengthening democracy. Ladies and gentlemen, I now would like to address the current challenges facing the court. In this respect, I have identified five principal challenges for my intervention this morning. The first one is the caseload challenge, systemic problems in member states, interstate conflicts, shared responsibility, and recent pandemic crisis. This brings me to the first challenge I would like to identify, the caseload challenge. Despite its achievements and the importance of the role it has played in protecting civil and political liberties, the court went through a difficult period in the last decade, which risked its good reputation. This was due to the massive crisis of a growing backlog of cases and the court's inability to give individual justice in a timely manner. The court was severely criticized and its future was even questioned. If I may use a metaphor, the court, if you have ever been to Strasbourg or if you looked at the building of the court, it looks like a river ship. And they were saying that the ship is about to sink because it couldn't carry all those people on board and all those case files, which were around 160,000. So indeed, this was the origin of the Interlaken reform process, which began in February 2010. At the start of the Interlaken process, the number of pending cases was around 100,000. And in 2011, it reached, as I said, 160,000 at its highest point.
The court has been engaged in an almost constant reform of its working methods. In particular, it has innovated, created new working methods to tackle the backlog using technology or human resources. As examples of these new working methods, please allow me to highlight the introduction of one-in, one-out case management method, which can be described as swift examination and dismissal of clearly inadmissible cases, filtering and fast-track examination of repetitive applications with the use of automated IT tools, a dedicated non-contentious space in the proceedings before the court in order to facilitate friendly settlement of important cases, and finally, the simplified communication of applications and summary judgments. As a result of these new working methods, the court has drastically reduced its caseload and has made inroads into the backlog of important chamber cases. In this respect, the court's success can be measured by the figures. The number of pending cases is currently around 62,000 today. And among the 62,000 pending cases, 22,000 cases are still the so-called important chamber cases where you can find important human rights issues. And we still have another challenge, that is the 35,000 repetitive applications which follow leading or pilot judgments. However, as Christos mentioned earlier, in addition to the existing caseload, the court continues to receive significant number of cases, which are around 45,000 to 50,000 per year. Accordingly, there is a further need to continue to develop or refine working methods and to come up with innovative solutions to respond to important cases in a timely manner. The court's reform process is not only focused on the number of cases or statistics, of course. The main goal is to allocate sufficient time to important cases. And the court is striving to find the right balance between the need to render standard-setting judgments, which might have a certain impact domestically or internationally, and the requirement to provide a timely judicial answer to all applicants complaining to the European Court. In this connection, the court is currently working on refining further its priority policy and willing to move towards a hybrid case processing system where impact cases will have a higher position in the hierarchy of priority cases. Impact cases are those touching upon moral or social issues or has had significant media coverage domestically, such as the Vavrichka case, which is before the Grand Chamber of the court today. It is about the requirement to have vaccine of children. Or we had the Volodina case against Russia, which is about domestic violence. Or another case which had a lot of sound last year was the case of Alireza and others against Turkey, which was about football, about the independence of the arbitration board of the Turkish Football Association. So we are not only focusing on political cases, but also cases touching upon societal issues. The second challenge I have identified for this morning is the cause of the high number of applications brought to Strasbourg, namely systemic problems in member states. Certain major problems provide for the highest number of applications. These are conditions of detention, non-enforcement of domestic judgments, and length of proceedings. Some statistics give you an idea of the scale of the problem. For instance, at the beginning of this year, approximately 22% of all pending applications concerned conditions of detention. And this is why we have developed the pilot judgment procedure, where the court receives several applications that share a root cause. It can select one or more cases for priority treatment under the pilot judgment procedure. In a pilot judgment, the court's task is not only to decide whether a violation of the European Convention on Human Rights occurred in the specific case, but also to identify the systemic problem and to give the government
clear indications of the type of remedial measures needed to resolve it. As an illustration of the pilot judgment procedure, which you might have heard, I would like to mention the court's judgment in the case of Ananyev and others. This is a judgment from 2012, which concerned the conditions of the applicant's detention in various remand prisons, CISOs, pending trial. In this case, in the Ananyev case, the court held that inadequate conditions of detention were a recurrent structural problem in Russia, and it went on to find a violation of Article 3 and Article 13 of the Convention, which respectively prescribe inhuman treatment, ill treatment, and also requires the states to provide effective remedies in domestic law. In this connection, under Article 46 of the Convention, as the court does in all pilot judgments, it asked the Russian government to take general measures to resolve the problem of conditions of detention in remand prisons. And in response, indeed, Russia introduced a new Compensation Act, which entered into force this year on 27th of January 2020. And this act, as you know, provides that any detainee who alleges that his or her conditions of detention are in breach of national legislation or the international agreements of the Russian Federation can apply to a court and claim a finding of a violation in question and financial compensation for such breach. Following this development, the court recently gave an important decision in the case of Shmelov and others on 17th of March 2020, and it found that the Compensation Act afforded the applicants an opportunity to obtain compensatory remedy domestically. So after this important decision, the court sent back or repatriated some 2,500, I would say, applications back to Russia and asked the applicants to go and apply to the national courts to seek compensation. That said, I think Russia is yet to introduce a further preventive remedy in order to execute the Ananyev judgment fully, following which the court can send back the remaining cases on the same subject. And I want to quote here, this is a very important issue, conditions of detention. I want to quote Dostoevsky, who once said that level of civilization in a society can only be measured by entering its prisons. So it is an important issue, and I hope Russia will resolve the remaining problem. Now, the third challenge facing the court are applications brought as a result of interstate conflicts. Proliferation or escalation of armed conflicts lead to new cases brought to the European Court. There are currently 8 pending interstate cases before the court. However, this is just the tip of the iceberg. Each interstate application may be followed by hundreds, if not thousands, of individual applications. At the beginning of this year, interstate conflicts represented 17% of all pending applications. Judicial proceedings following armed conflict constitutes a major challenge for the court, not simply in terms of the number of applications, also because of the difficulty which the court faces in the gathering of evidence, establishing the facts, and applicability of international humanitarian law. My fourth challenge is shared responsibility. At the latest high-level conference in Copenhagen in April 2018, the 47 member states once again reiterated that proper functioning of the convention system and effective protection of human rights was a shared responsibility of all states. The Copenhagen Declaration underlined the subsidiary role of the court in protection of human rights and noted that national authorities are the first guarantors of the rights under the convention. In this connection, as the current president of the court, Judge Robert Spano, stated on a number of occasions, we are now in the phase or in the age of subsidiarity, and the state parties, through their administrative or judicial authorities, must fulfill their responsibility to implement and enforce
the convention at national level. I hope you are not too tired because we are heading towards the lunch break and I came to my fifth and last challenge, which is the pandemic crisis. As you know, pandemic crisis affected not only the member states, but the entire world. Although the court is not on the front line in the sanitary sense, it is certainly on the front line in safeguarding and promoting the rights and values embedded within the convention. In this respect, the pandemic already had an impact on the convention system and the work of the court. However, the court adapted to the unprecedented situation represented by the COVID-19 crisis and continued to carry out core activities. During the confinement particularly, the work was done entirely remotely. The most significant achievement was the organization of the hearings, which took place by video conference and which the outside world was able to watch online. During this period, new technologies have demonstrated how indispensable they have become. They have enabled us to continue working from a distance, adopting judgments and decisions. Since mid-March of this year, the court has received 270 interim measures, requests under Rule 39 of the Rules of Court, relating to COVID-19. They were mainly brought by people in detention or in reception centers for asylum seekers and migrants. They were asking the court to take interim measures to remove them from their place of detention and or to indicate measures to protect their health against the risk of being infected. However, these requests were mostly rejected by the court. And the court will certainly receive new applications where new convention issues will arise in relation to the right to life, the right to private and family life, the freedom of assembly, and the freedom of movement. It is important that national authorities, particularly national courts, take existing convention principles and the court's case law into account when examining challenges to national measures. In the meantime, as you know, 10 member states have derogated from the convention under Article 15 of the convention. In this respect, I should like to stress that the adoption of emergency laws or declarations deviating in general from convention guarantees must be strictly tailored to meet the exigencies of the situation. The national authorities, namely the legislative, executive, and judicial branches, must engage with the principle of proportionality in good faith. The measures taken at national level must not give excessive discretion to the executive, but they must respect the principle of legality based on the primordial principle of the rule of law. Let me conclude by saying that during these turbulent times, the court must remain on guard. The proliferation of armed conflicts, migration problems, and various societal problems remind us of all the importance of the court's work. The 70th anniversary of the Council of Europe and the 60th anniversary of the court are excellent opportunities to communicate to the general public the importance of human rights and the rule of law in responding to both current and future problems in Europe. In the current climate, the court's role in defending the human rights of individuals is more important than ever. Thank you for listening and giving me the opportunity to make this presentation. Thank you. Thank you. Спасибо большое, коллеги. Теперь вопросы, пожалуйста. Есть ли вопросы из зала? Пока вы собираетесь, у нас есть несколько вопросов, которые пришли к нам онлайн. И первый вопрос ко всем трем спикерам. Как известно, государства-члены Совета Европы очень часто жалуются на недопонимание некоторых фактов или проблем, которые возникают у них с именно это недопонимание со стороны Европейского суда по правам человека. Совет Европы и суд озабочены проблемой и предлагают решение. В частности, приводится 16-й протокол, сеть верховных судов под эгидой ЕСПЧ и так далее. Вопрос.
Как вы видите развитие каналов диалога в новом десятилетии? Какие еще шаги стоит ожидать с целью более эффективной коммуникации между Страсбургом и национальными властями? Пожалуйста, коллеги, кто первый? Но я могу сказать, что проблема не новая. И еще Интерлакенская конференция государств в 2010 году, Измирская особенно, два года спустя, ставила вопрос о том, что Европейский суд не должен пересматривать факты, установленные национальными юрисдикциями. Если только речь не идет о заведомом искажении фактов, расходящихся с заявителями и так далее. В таких случаях суд вправе задавать дополнительные вопросы по фактической стороне дела. Это первое. То есть во многом это зависит от добросовестности национальных судов, которые излагают факты того или иного дела. Это первое. И иногда заявитель действительно возмущен тем, что государства в своих меморандумах искажают факты. Ну, цели разные у государства бывают. Вот, поэтому здесь не вина суда. Суд фактически сравнит те факты, которые он получает от сторон. И та, и другая сторона могут привирать, да, искажать факты. Для этого суд иногда по особо острым делам проводит слушания, чтобы, сказать, в устной конфронтации понять, кто больше, так мягко говоря, говорит неправду. Но это редкий случай. А так суд полагается на документы, которые он получает от сторон. Именно поэтому суд в своих постановлениях пишет по особо спорным делам. Факты, так как они излагаются заявителем, выглядят следующим образом. Следующий параграф. Факты, так как они представлены государственным ответчиком, выглядят таким образом. То есть фактически он дает возможность сравнить эти факты. Вот. И это то, что может сделать суд. Конечно, проблема доказательств в международных судах, она более широкая, чем проблема изложения фактов. Вот. Бывает так, что у заявителя нет достаточных аргументов, чтобы сказать, что вот тюремные камеры переполнены. Но у суда уже есть доклад комитета против пыток, у суда есть уже прецеденты по другим делам, где он пишет, что это является административной практикой, и поэтому здесь не требуется особых доказательств. Государство не представило доказательств того, что перенаселенность, скажем, в российских или турецких СИЗО выше всяких пределов. Так? Вот. Государство начинает кричать, что вот вы презумируете, что мы плохо управляем своими там, местами заключения. Представьте доказательства. То есть вот здесь, мне кажется, необходим диалог. Поэтому я понимаю мотивы, по которым государство критикует суд, но и суд, в конце концов, он не имеет возможности по каждому случаю, как он это делал раньше, когда было мало дел, устраивать миссии по обнаружению фактов, fact-finding missions. У него нет на это ни средств, ни людских, ни финансовых. Поэтому он доверяется часто письменной процедуре. Вот. И вот как раз 15-й протокол, на мой взгляд, он как раз дает возможность, когда он вступит в силу, более активного диалога между государством и судебным органом, устанавливать постоянную эту линию связи по уточнению тех же фактических обстоятельств дела. Спасибо. Спасибо. Да. Господин Бакерчи. Thank you. Judge Kovler already covered most of the points that I wanted to make, but allow me to add that the proceedings before the court are adversarial. So when an applicant comes and makes allegations, we definitely give the opportunity to the respondent state to comment on the allegations made by each and every applicant. And also when rendering decisions or judgments, the court often takes into account the findings of Council of Europe bodies or external bodies such as the CPT, the body which is
trying to prevent inhuman treatment in different detention centers. So we do take into account expert opinions. We do take into account the observations of the government. And only then we proceed to rendering judgments and decisions. And our colleague also mentioned the dialogue or communication between the Strasbourg court and the national courts or authorities. Indeed, it is very, very important. It is only normal that there are sometimes differences in the court's approach to certain problems and also those of the national courts. But we need to know that the national judges are in closer contact with the realities of the situation than the Strasbourg judges who are too far away from certain facts of the cases. But when giving judgments or decisions, the national authorities are required to take into account the convention principles or the case law of the European Convention. And even if there are certain differences or difficulties, in my view, they can only be overcome by judicial dialogue. And judicial dialogue can only occur with the judgments to be given by the Strasbourg court and also by the high courts of the contracting states. Thank you. Thank you. Christos? Yes, thank you. Thank you very much. I think that this is an extremely interesting question, actually, because it relates both to the court, to the raison d'être of the Council of Europe, and also to the, as I said, to the raison d'être for the, why the Council of Europe exists, actually. Why do we need it? I think that the dialogue between the court and national courts is the most important and the most developed part of this part. I'm talking about the Superior Courts Network, of course. Also Protocol 16, we call it the Protocol of Dialogue because it is a way through which national courts can bring before the Strasbourg court a request for an opinion on a specific case. We have also a system of knowledge sharing with which we are about to develop better because the idea would be to allow national courts from the very beginning, actually first instance courts, to identify already at a very early stage what is the convention issue which may be at stake, which usually they don't see because if they deal with a family law, for instance, they go on, and it is only at the higher level when the Supreme Court starts getting meddled with it that the human rights aspects of the case appear. They are not so visible at the beginning. Although ultimately, it is for the first instance judge to make already the qualification under the convention about what is the human rights aspect in a litigation. So these are is one, I think, one part of the problem. But it goes the dialogue goes beyond that. It's not only dialogue between judges. It's a dialogue at the level of the Council of Europe, and it comprises much more than the dialogue between judges. First of all, Anatoly Kobler referred to it. There has been a 30 years or even 40 years history in the Council of Europe which was used to create trust between the human rights institutions and human rights litigation institution, in particular the court, the mandatory jurisdiction of the court and member states. As rightly pointed out, France ratified the convention in 1974. The right to individual application by Greece, for instance, was recognized in 1987. Mandatory jurisdiction of the court was recognized by Turkey in 1990. So all these show that there has been a preparatory period where this trust was created through a number of methods and systems. Now, when we moved from this very specific system, which allowed the Committee of Ministers to decide some cases, when we moved from this system to the mandatory jurisdiction of the court, the Council of Europe has in parallel created a kind of a protection measure, protection space around the court, which was created by a number of other institutions. The Commission for Human Rights, first of all, who indicates what the problems are.
The CPT, many monitoring bodies, the European Commission Against Racism and Intolerance, the Commission on the Efficiency of Justice. So there are a number of institutions that act before the court's litigation, before the litigation starts, and which are supposed to create a dialogue. To what extent we have succeeded in creating this dialogue is an issue that we have to seriously consider, but it is true that they exist there in order to create this dialogue. If we had, if member states had, all of them, followed the recommendations of the CPT, it is quite clear that we would not have this explosion of cases in front of the court concerning the conditions of detention in many of our member states. So this is where we are. There is a first, the first dialogue would be the exploitation of this space of security. And then the development by the court of non-judicial settlement procedures, friendly settlement, unilateral declarations. I think that this is a very important part of it too. The extension of this aspect of friendly settlements at the execution phase is also very important. I think Mr. Galperini has already launched this, which I found extremely useful. The court's judgment is not contrary to what the court believes. It's not the end of the process, but the beginning of the process, because actually you cannot impose the positions of the court. You cannot impose human rights from an international perspective to a member state. You can convince a member state that this is the way they need to proceed, but you cannot impose it. So the obligatory nature of the court's judgment is the basis. But it's not enough. The fact that it is obligatory doesn't mean that it is immediately executed. You have to convince the authorities that they need to act in a specific way. And this is only done through dialogue. How can you do it otherwise? So the dialogue should exist before, during, and after the judgment. And I think that this is what we need to invest into now. Thank you. Спасибо большое. Коллеги, есть ли вопросы в зале? Если пока нет вопросов в зале, у нас, я вижу, что печатают вопрос онлайн. У меня есть еще один вопрос уже от себя. Поскольку мы в институте занимаемся интеграционными процессами в целом, и в том числе Европейским Союзом, как известно, Лиссабонский договор, когда 10 лет, больше 10 лет назад вступал в силу, в Лиссабонском договоре, это договор об учреждении, о функционировании Европейского Союза, и договор о Европейском Союзе, да, то, на основании чего функционирует Европейский Союз, там было четко предписано о том, что Европейский Союз обязан присоединиться к Европейской конвенции о защите прав человека. Вот прошло с тех пор 11 лет, Европейский Союз не присоединился к Европейской конвенции о защите прав человека, но буквально несколько недель назад данные переговоры были возобновлены, и даже состоялась встреча по этому поводу. Поэтому у меня здесь вопрос, наверное, к Христосу и к господину Бакирче. Какие ожидаются решения, о чем договорились стороны? Потому что мы прекрасно понимаем, что с момента, как Европейский Союз присоединится к Европейской конвенции о защите прав человека, как страна-участник конвенции, можно будет подавать иски в случае, если права были нарушены институтами или самим Союзом. Соответственно, этот вопрос является ключевым, а также известно, что решения суда ЕС являются окончательными и обжалованию не подлежат. Какая здесь рассматривается процедура со стороны Совета Европы? Можно ли будет решение суда ЕС, Люксембургского суда, обжаловать в Европейском суде по правам человека, в Страсбургском суде? И почему так долго идет процесс? Кто не хочет? Какая страна не хочет? Какая тормозит? For the next MGIMO conference, we will have an extensive discussion on this aspect. Мы 11 лет ждали начала переговоров. We are waiting for 11 years. Yes, indeed. Well, there are many things we wait for many years, including execution of judgment sometimes. They take quite a long time. But at the end, we always succeed. We will succeed also in the accession issue. Actually, we don't have a choice. First of all, because as you rightly said, it is an obligation for the European Union. And secondly, because it is
absolutely necessary, both for the European Union and for the Council of Europe and for the European Convention of Human Rights System. Let me, in one way, say where does the problem lie, more generally? The problem lies in the fact that the European Union has a court, the Luxembourg Court, which is supposed to deal with issues of European law, EU law, and in particular in the distribution of competencies between the EU member states and the EU itself. Now, imagine that if you have a delicate issue of distribution of competences between the EU and its member states, and you have a dispute in Strasbourg where the Strasbourg court decides that a member state is responsible and not the EU. This already preempts the decision of the Luxembourg court, because through this system, the Luxembourg court will decide who has the competence to violate the convention, who has the competence of the power in this specific issue. So the essence is how to restrict, in one way, the competence of the Strasbourg court so as not to, decide issues that are supposedly exclusively entrusted to the Luxembourg court. So it's not a question whether there is a responsibility or not of the European Union, but the question is how to frame the competence of the Strasbourg court compared to the competence of Luxembourg. And actually, contrary to what many of us have thought at the beginning, it's not a question of which court is above the other, but which is the court that will first deal with the issue. It's not who will deal at the end, but who will deal first. And so the problem is who is going to tackle the human rights issue and the responsibility issue first. So it's not a question of prestige or whatever. It's really a question framing competences. Where we stand now, you know that we had in 2012 an agreement which was already accepted by all Council of Europe member states and by the European Commission, who was the negotiating partner representing the European Union. And this agreement was submitted to the European Court of Justice in Luxembourg for an opinion as to its compatibility with the EU law. And in 2013, the court gave the opinion that there were a number of incompatibilities in this agreement with EU law. So where we stand now is that we look again into the agreement that was adopted in 2012 and into the decision, the opinion of the Court of Luxembourg, in order to see how we can make the necessary arrangements so to satisfy both the Council of Europe member states, the EU member states, and the court in Luxembourg, and of course the court in Strasbourg too, because also the court in Strasbourg has to be, deal with this issue. I would say, first of all, that personally, I think I'm not so pessimistic about it, although there is a lot of pessimism around the whole issue. I think that we can find solutions to most of the problems. I think that we will find solutions for an obvious reason. If we don't find the solution, it is not only that the European Union will be in breach of a rule of law obligation. But the two options that we will have are extremely detrimental for the system. If we fail, that will mean that the court in Strasbourg will not be able to deal with the European Union competences. And as we see today, there is more and more delegation from member states of competences to the EU. Take the Frontex example. Management of borders, for instance. Management of borders is now entrusted to an agency of the European Union, which is Frontex. They can arrest someone, they can detain that person, and they can expel that person. And this is under the authority of the EU, not of the member state.
So if this is out of the control of the European Court of Human Rights, we already have a huge part of the litigation that escapes Strasbourg. Let's face it, this is one option. It may go further. We have a European prosecutor now. So perhaps prosecution may also escape for the same reason. And you name it. I mean, there will be more and more issues which will be entrusted to the European Union, and that will empty the convention system from its power if the EU does not accede. The opposite position will be that the court, if it sees that the EU does not accede, will find violations not of the EU, but of the member state implementing the EU decisions. If it is, for instance, a Maltese border officer who acting somewhere in Bulgaria has expelled someone back, it may find a violation on Malta. I'm just thinking aloud. This will mean, actually, that the European Union will be deprived of the participation in the proceedings in Strasbourg. We will not have the system of correspondent. We will not have a system of distributing competencies between member states and the EU. We will not have the possibility for the EU to confirm its own competencies against member states. It will be a huge impediment for the development of the EU. So there's no choice. Both if you see it from the convention perspective and if you see it from the EU perspective, this accession has to take place. And the sooner, the better. Therefore, I think that we are doomed to succeed, if I can put it in that way. Thank you. Yeah. Christos already answered the question. What about the court? Yes. I mean, this is a political process, and the court is not directly involved other than sending a representative to the accession talks conducted between the European Commission and the Council of Europe. However, I just want to signal one important aspect to these proceedings, is that it's been already 11 years, as Tamara has pointed out. And if there is a further major delay in the accession talks, there is a risk that the Court of Luxembourg and also the Court of Strasbourg develop a different body of case law in relation to the EU law or in the implementation of EU law. This is the major risk to be taken into account by both sides, in my view. So. Yeah. Yes, because taking what Hassan has just said about the how far we can go on the basis of the opinion of the Luxembourg court. Because, for instance, there are some aspects of the opinion of the Luxembourg court, and this is one of the challenges of this process, that are based on the situation of EU law in 2012. Between 2012 and 2020, the situation has changed. There are more competencies in the EU, and even the Luxembourg court's case law has changed. The issue of mutual trust, for instance, where the under EU law you should not be able to control the let's say fairness of or the independence of a court in within the EU environment, and therefore you had an exequatur of decisions of one member state to another member state of the EU automatically, is no longer there. I mean, we have now decisions of the European Court in the Court of Justice in Luxembourg that challenge clearly the situation in Poland, for instance, just to take a recent example, about the independence of the courts, that challenge the functioning of the European warrant of arrest concerning the conditions of detention in some member states. So the aspect of the let's say irreversible presumption that we had about the on which the mutual trust was based is no longer there. So there are the real challenge of this process is to also anticipate and perhaps be flexible enough in order to foresee the constant developments of the EU law. Because the EU law, as the Strasbourg law, is developing and evolving. It's not something which is written in stone. And combining these two developing systems is an intellectual, not political, challenge. But there is a political challenge, of course, beyond. Yeah. I mean, this is clear.
Спасибо большое. Хотела предложить, что если будут сложности в определении взаимоотношений между двумя сторонами, то у нас есть прекрасная возможность, чтобы нам помогли студенты, можно смоделировать игру, и студенты обычно находят такие интересные выходы из сложного положения, и мы всегда поможем и готовы предоставить нашу площадку для того, чтобы решить этот вопрос. Да? И у нас сейчас начинается Страсбургское включение. Мы рады приветствовать Страсбург. И мы с вами переходим к делам с участием России, рассматриваемым Европейским судом по правам человека, основные проблемы и тенденции. Нас на связи Дедов Дмитрий Иванович, наш судья Европейского суда по правам человека от Российской Федерации. Дмитрий Иванович, здравствуйте, вы нас слышите? Я вас слышу, а вы меня слышите? Да, слышите. Мы, Страсбург, мы рады приветствовать вас из Москвы. Дмитрий, вас из Страсбурга. Дмитрий Иванович, вам слово. А мы техников попросим несколько громче сделать звук. Как это можно сделать, техники? Я могу сделать погромче звук свой. Я думаю, что это у нас. Я думаю, что это у нас надо сделать. Ага. Техники, вы нам что-нибудь скажете? Дмитрий Иванович, я думаю, можно начинать, да, слышно, будем сидеть тихо. Меня хорошо слышно? Да, вполне. Ну и прекрасно. Я очень благодарен за приглашение участвовать в нашем ежегодном мероприятии. Очень рад, что это происходит, несмотря на пандемию. И я думаю, что вот как раз ответ на эти вызовы, то, что есть возможность выступить по видеосвязи, что у нас есть такие возможности, и это замечательно, мы можем вот так преодолевать границы. Я должен сказать, что очень удобно. Судя по всему, у нас время сокращается для этой сессии, и где-то вот, если у нас 4 человека будет выступать, по 10 минут примерно, я думаю, так сказать, у нас получается на выступающего. И тем не менее, вот это намного удобнее, чем... Понимаете, сутки добираться для того, чтобы 10 минут выступить, а так намного удобнее это сделать по видеосвязи. Но вот прозвучали прекрасные высокие слова о значении этой самой системы европейской. Я думаю, что и вот эта вот площадка МГИМО, которая организовывает, имеет колоссальное значение. Я думаю, что она занимает лидирующее место по обсуждению проблем, связанных с участием России в Совете Европы. И я очень благодарен, что мы продолжаем эту работу. Но у меня, в общем, такие вопросы более приземленные. У нас тема касается тенденции развития. Я должен сказать, что суд продолжает работу. Мы рассматриваем дела и... Вот среди таких тенденций я сразу бы хотел обозначить проблемы того, как мы рассматриваем вот эти вот самые случаи вмешательства, как мы их оцениваем с точки зрения действующего законодательства. У нас было, мы об этом говорили раньше, разные подходы, об этом коллеги еще скажут, безусловно. Вот были такие, знаете... Мы организовали, разделили дела по проектам, по проблемам, и для каждой проблемы у нас есть, готовится или уже принято так называемые leading cases, которые, ну, такие, знаете, чуть-чуть полегче, чем пилотные постановления, но они обозначают системные проблемы. И вот эти вот лидирующие дела, за ними идут уже многочисленные похожие жалобы, которые мы рассматриваем, ну, обычно в рамках комитета, состоящего из 3 судей. Есть другой подход, более тяжелый, ну, я уже не говорю о пилотных постановлениях, но более тяжелый подход – это когда суд, находя системную проблему, обозначает, также указывает на необходимость принятия общих мер в соответствии с 46-й статьей Конвенции. А есть и то, что я сейчас хочу сказать, что-то среднее. Что-то среднее между этим – это когда суд указывает на то, что есть –
что есть проблемы с качеством закона. И я должен сказать, что в данном случае мы обсуждаем возможность в будущем принятия общих мер, но пока об этом не говорим, как бы давая понять правительству о том, что такая проблема существует, но как бы мягко мы обозначаем эту проблему, что она может возникнуть в будущем, и придется принимать общие меры, если, так сказать, не будет должной реакции, по крайней мере, так как мы, так сказать, ожидаем. Надо сказать, что все дела очень трудные, и у нас бурные дискуссии происходят. Вот в частности, когда мы рассматриваем дело и решаем, что это плохое законодательство все-таки или не совсем правильное применение закона самими, так сказать, национальными органами, властями, в том числе, так сказать, правоохранительными органами и национальными судами. И надо сказать, что возникает такая, так сказать, дилемма между тем, что это плохое качество, или закон, в общем, неплох, но ограничение прав или вмешательства происходит несоразмерно. И надо сказать, что даже возникали такие вопросы, надо ли обязательно вписывать в текст закона о том, что вот в данном случае вот такого рода действия, ограничивающие права и свободы, должны применяться пропорционально. Я думаю, что нет. Но, тем не менее, вот здесь есть некий баланс, который, ну, например, я хочу привести на примере дел об блокировании доменов со стороны Роскомнадзора в соответствии с законом о защите информации. Вы знаете, много таких, так сказать, возникло. Вот эти жалобы дошли и, наконец, рассмотрены нашим судом. Это дела... Сразу четыре дела мы рассмотрели по жалобам граждан Энгельс, Харитонов, Булгаков и другие. В этих делах выяснилось, что, ну, например, какая-то одна статья на сайте, она, так сказать, ну, нарушает какие-то права и свободы, нарушает законодательство, и ее необходимо заблокировать. При этом Роскомнадзор блокирует полностью весь, так сказать, весь домен. Или, например, если на одном веб-сайте находится несколько доменов, принадлежащих разным, так сказать, пользователям, разным владельцам, разным лицам, и один из этих доменов, например, публикует какую-то информацию, которая не соответствует требованиям закона, так сказать, Роскомнадзор блокирует весь веб-сайт, включая, так сказать, и всех остальных пользователей, которые не нарушают законодательство. И возникает вопрос, и такая дискуссия, так сказать, потом вылилась в то, что, например, ну, большинство в таких делах проголосовало о том, что качество закона было плохое. Некоторые судьи написали особое мнение и высказали, что все-таки здесь нет противоречия, нет проблемы в том, чтобы, так сказать, блокировать в соответствии только ту информацию, которая не подлежит публикации. В общем, возможно было бы действовать соразмерно. И в данном случае власти действовали несоразмерно. Но я вот тут подумал, что, возможно, есть какая-то доля истины в решении большинства. Если бы сказать так вот в законодательстве не то, что вот в общем, да, надо действовать соразмерно, пропорционально, а конкретно с учетом того содержания правоотношений, которые регулируются в данном случае законом о защите информации, указать, что, так сказать, при блокировании, да, при принятии такого рода совершения действий необходимо обеспечить, чтобы такие действия не затрагивали права и интересы других лиц, а были ограничены только тем контентом, который, так сказать, непосредственно является объектом воздействия. То есть сузить или применить, так скажем, общий принцип соразмерности, пропорциональности
применительно к конкретным отношениям, и тогда можно и в законе об этом написать. Ну, например, вот, да, с другой стороны, есть другие, значит, вот подходы, которые возможны в таких случаях, это и другие, так сказать, тенденции. Тенденции связаны с тем, что, в общем, может быть, и закон хорош, но процедуры, например, осуществления полномочий, связанные с ограничением прав, они недостаточно прописаны. Вот это, например, ярко проявилось в деле, где у нас 15 заявителей, это называется Круглов и другие. Это дело февраля 2019 года. Я хочу сказать, что у нас же не проводилась конференция в апреле, да? И поэтому у нас немножко вот этот промежуток по времени принятия наших самых этих постановлений, решений суда, он довольно продолжительный, затрагивает и 2019 год тоже. Но вот мы об этом не говорили, Круглов и другие, февраль 2019 года, обыски у адвокатов. Проблема обысков. Там около 15 заявителей выяснилось, что отсутствуют какие-либо процессуальные гарантии защиты прав адвокатов, а они, как вы понимаете, защищаются тайно, профессиональная тайна адвокатов защищена и, так сказать, Конституцией Российской Федерации, но, тем не менее, никаких процедурных гарантий в законодательстве не содержится. Вот я думаю, что это тот случай, когда эти процедурные, процессуальные гарантии необходимо прописать в законодательстве, хотя мы не говорили прямо в данном случае о том, что страдает качество закона, quality of law, как мы, так сказать, вот в предыдущем деле. Потому что когда происходит вот такого рода серьезное вмешательство в права и свободы, включение на уровень закона, процедуры проведения такого рода обысков является, мне кажется, очень важным условием для того, чтобы, так сказать, обеспечить эти самые права и тем самым, ну, в общем, мы говорим, повысить качество закона. Это вот один из аспектов, еще один из аспектов, каким образом это можно сделать, даже если суд прямо там не говорит об этом. Он говорит только о процессуальных гарантиях. Но важность их такова, что нужно прописать процедуру. Например, суд говорит в этом деле о том, что отсутствовал вообще адвокат в этих делах, отсутствовал какой-то представитель, может быть, адвокатского сообщества, о том, что причины проведения такого рода, о том, что не были возбуждены уголовные дела в отношении этих лиц, у которых проводились эти обыски, проводились обыски у родственников адвокатов и так далее. В этих случаях, также не во всех, но даже в тех немногочисленных случаях, когда были получены решения, разрешения судов на проведение этих самых обысков, были указаны обоснования очень общо, как это обычно бывает, и уже неоднократно мы указывали на эти недостатки, без указания, с указанием только общей причины, при наличии неких документов, так сказать, которые могут помочь следствию. Но каких документов и, так сказать, какие основания полагать о том, что такие документы есть, не было указано. Ну, еще я думаю, что есть много дел, о которых коллеги скажут. Вот я еще бы упомянул, так сказать, дело известное тоже о домашнем насилии Володина против России, где суд не указал необходимость принятия 46-й, то есть общих мер статьи конвенции, но тем не менее указал во многом на многочисленные недостатки, вообще подходы в принципе действующего законодательства. Но время мое уже истекло, и я хотел бы передать слово моим коллегам. Спасибо. Спасибо большое, Дмитрий Иванович.
И слово передается Ольге Сергеевне Чернышовой, главе отдела секретариата Европейского суда по правам человека. Ольга Сергеевна, основатель наших курсов со стороны суда тоже. Ольга Сергеевна, очень рада вас видеть, хотя и через видеоконференцию. Надеемся, что очень скоро увидим здесь вживую. Спасибо огромное. Тамара, скажите, меня видно, слышно? Да, все видно и слышно. Хорошо, отлично. Спасибо большое. Я извиняюсь, у меня немножко такой сложный, потому что я смотрю одновременно на экран компьютера, а разговариваю с вами по телефону, поскольку у меня на компьютере нет камеры, поэтому я сама не уверена, что я себя вижу. Полагаюсь на вас. Все хорошо. Отлично, спасибо огромное. Ну, во-первых, я хотела выразить совершенно искреннюю благодарность и, не побоюсь этого слова, восхищение команде МГИМО и, прежде всего, Тамаре Викторовне и команде Директората по правам человека, потому что провести в наше время такое мероприятие, это, надо сказать, надо обладать тем энтузиазмом и способностями организационными, которые есть только в МГИМО. Я очень рада возможности принять участие в этом, в этих курсах. Действительно, принимала участие, начиная с первых курсов. Для меня это очень важная часть моего года. И постараюсь по возможности впервые и по видеоконференции тоже сделать это так же хорошо, как обычно. Немножко сузим фокус, да, вслед за Дмитрием Ивановичем, с тех широких проблем, о которых говорила генеральный секретарь Совета Европы, о которых говорил Христос, Хасан Бакирчи, Анатолий Иванович, другие выступающие. И посмотрим чуть-чуть более фокусно на те проблемы, на те ситуации, которые возникают между Советом Европы и Россией сейчас, в 2020 году. Ну, во-первых, я хотела бы еще раз сказать то, о чем я говорю обычно на этих выступлениях, и в этом году, наверное, это особенно важно, выразить свою признательность за сотрудничество ежедневное, буквально ежедневное и очень конструктивное сотрудничество офису уполномоченного при Евросуде по правам человека Михаилу Львовичу Гальперину и его аппарату. Михаил Львович говорил о той постоянной работе, которая ведется офисом с судом. И действительно, в этом году, наверное, мы увидели, насколько хорошо выстроена эта работа, что несмотря на все те ограничения, несмотря на все те проблемы, которые весной этого года и летом мы все видели, работа не остановилась ни на один день. Десятки жалоб продолжали приходить, регистрироваться, обрабатываться. У нас шла постоянная связь с офисом уполномоченного. И надо сказать, что действительно это был такой тест, стресс-тест, и мы его прошли. И я еще раз выражаю свою признательность команде уполномоченного за эту прекрасную работу. Говоря о России, Европейском суде по правам человека, нельзя не сказать о том, что я попробую сейчас включить документ на экран. Если у меня не получится, я прошу прощения, отключу. Наверное, не получится. Все получилось, мы видим документ. Мне кажется, очень плохой, прошу. Оля, зато мы не слышим тебя. Значит, Российская Федерация в ЕСПЧ является одним из основных, так сказать, можно сказать, клиентов Страсбургского суда на протяжении многих лет. И на сегодняшний день доля, вот на 1 октября, доля российских жалоб в Европейском суде составляет порядка 22% в количестве общих жалоб. Чуть больше 14 тысяч жалоб против Российской Федерации находилось в Европейском суде на 1 октября 2020 года. Это как бы вопрос, много это или мало, можно смотреть в динамике. На 1
января 2020 года доля наших жалоб в Европейском суде составляла более 25%. Она отчасти упала. Будем смотреть, как будет продолжаться, развиваться ситуация до конца года. Что мы можем сказать на сегодняшний день? Ну, во-первых, сделалось количество новых жалоб примерно на 20, может быть, 25% пока, опять же, посмотрим до конца года, по сравнению с прошлым годом, с 2019. Отчасти, несомненно, это связано с теми ограничениями, которые наложены на почтовую корреспонденцию, на обмен почтовыми сообщениями, и для России они были достаточно серьезными. Но, возможно, какие-то проблемы, и мне хотелось бы в это верить, какие-то проблемы начинают находить свое решение на национальном уровне, как об этом говорили уже другие выступающие. Я буду очень признательна Ирине или другим коллегам, кто получили мой слайд, если вы сможете его сейчас вывести на экран. Я не буду пытаться это делать со своего компьютера. Слышите? Оль, он на экране, все он нормально. Он на экране. Он на экране, спасибо огромное. Итак, этот слайд, которым мы хотели бы поделиться с вами, это такой предварительный, не окончательный подсчет, который мы делаем для себя. Это ни в коем случае не официальные цифры, они округлены, но тем не менее на сегодняшний день это примерно те цифры, которые мы можем, так сказать, указать как основные группы, которые находятся по жалобам против Российской Федерации в Европейском суде. Итак, традиционно на первом пункте этого пьедестала это условия содержания и транспортировки заключенных. На протяжении последних нескольких лет эта группа росла достаточно быстро. Вы видите, что только с начала года, с января по октябрь, было подано порядка 700 жалоб. Однако эта группа по количеству новых жалоб, несомненно, снизилась. И, например, в прошлом году, в позапрошлом году мы получали еще больше такого рода жалоб. Остановлюсь чуть-чуть более подробно на той группе дел, о которых уже говорилось сегодня немало, и о них упоминал и Христос, и Хасан Бакирчи в своем выступлении говорил о пилоте по Ананьеву и о тех жалобах, которые следовали за ним. Итак, очень важное решение было принято в разгар карантина 17 марта 2020 года. Это дело, которое называется «Шмелев и другие» против Российской Федерации. В рамках этого дела суд рассмотрел вопрос о том, является ли эффективным средством правовой защиты тот новый закон, который был принят в декабре 2019 года и вступил в силу 27 января 2020 года, и который предусматривает возможность компенсации за ненадлежащие условия содержания. Это очень важное постановление, в результате которого суд пришел к выводу о том, что для нескольких категорий заключенных этот закон является единственным средством правовой защиты, которое им следует исчерпать. Это компенсаторное средство правовой защиты. Оно может применяться только в тех случаях, когда другого средства правовой защиты не требуется. Не требуется, прежде всего, превентивного средства правовой защиты для лиц, которые на тот момент, когда они подают такого рода жалобу, хотели бы, чтобы их условия содержания были прекращены или изменены, и они бы более не находились в тех условиях, когда их права по конвенции могут нарушаться. Итак, для двух групп заключенных этот закон является основным средством правовой защиты и должен быть исчерпан перед обращением в Страсбургский суд. Это те лица, которые находятся в предварительном заключении, то есть в СИЗО, поскольку в СИЗО национальные стандарты заключения соответствуют европейским требованиям, то есть установлен минимальный предел в 4 квадратных метра на лицо, содержащееся под стражей. Это значит, что если
заключение под стражей в СИЗО закончилось, необходимо только компенсаторное средство правовой защиты, такое лицо может обратиться в Национальный суд и просить финансовую компенсацию. Соответственно, все жалобы этих лиц будут отклонены по неисчерпанию. Аналогичным образом, если лицо содержалось в местах лишения свободы по приговору суда, если условия его содержания изначально по российскому закону, поскольку Уголовно-исполнительный кодекс предусматривает различные стандарты, там, где стандарт предусмотрен в 3 квадратных метра на лицо и выше, то же самое, там, где закончилось содержание под стражей, это лицо может обратиться в Национальный суд и просить компенсации, если его условия содержания не соответствовали национальному законодательству. В отношении лиц, которые содержатся в СИЗО сегодня, и в отношении лиц, которые содержатся или содержались в местах лишения свободы на данный момент, или они, их содержание окончено, но стандарт их содержания по российскому законодательству мог быть расценен как не соответствующий практике суда и требованиям Европейской конвенции, то есть менее 3 метров на человека. А напомню, что для многих категорий заключенных это установленный стандарт Уголовно-исполнительного кодекса 2,5 метра на человека. Вот в отношении этих групп заданы дополнительные вопросы, общие вопросы. И, соответственно, мы ждем возможности, когда будет представлены соображения сторон, сначала российского правительства и затем заявителей, для того, чтобы суд мог рассмотреть, есть ли эффективные средства защиты для этих 2 оставшихся категорий граждан. Это интересное постановление, поскольку оно, помимо всего прочего, очень подробно рассматривает те документы, которые приняты в Российской Федерации, в том числе Верховным судом, по разъяснению судам Ольга. Ольга, у нас пропала слышимость. Коллеги, техники. Ольга, мы пока не слышим. Мне кажется, самые популярные фразы этого года – это «Вы меня слышите? Вы меня видите?» Вот с марта месяца они стали просто частью нашей жизни. Ольга? Неустойчивая связь в Страсбурге, никакой свободы слова не дают нашим уважаемым коллегам. Я думаю, что мы тогда пока прервемся, наверное, и попросим Яну Юрьевну, она у нас в зале. Яны Юрьевны пока нет. Василий Александрович? Да, я поэтому и спросила, она в зале в виртуальном? Да, конечно. У нас есть 2 зала. Есть реальный, есть виртуальный. Да, тогда, Яна Юрьевна, мы пока Ольга переподключается, попросим вас присоединиться к нам. Заместитель руководителя аппарата Уполномоченного Российской Федерации при Европейском суде по правам человека Борисова Яна Юрьевна, наш также давний коллега, партнер Михаил Львович с утра выступал перед нами. И вот как раз те, кто обеспечивает работу Уполномоченного, Яна Юрьевна одна из этих активных помощниц, в чьих руках судьба наших граждан. Яна Юрьевна, вам слово. Спасибо большое, Тамара Викторовна. Надеюсь, что меня слышно. И слышно, и видно. Отлично. Тогда приступлю сразу к делу.
Добрый день, уважаемые коллеги. И ни для кого не секрет, что в связи со случившейся в текущем году пандемией жизнь многих людей изменилась в различных сферах, появились новые привычки, новые понятия. И одним из таких новых для понимания стало понятие социальной дистанции, которую так отчаянно государство просит нас соблюдать. Именно о дистанции, но в юридическом поле, я бы хотела сегодня поговорить в контексте российских дел в Европейском суде, а именно о случаях несоблюдения этой дистанции между Европейским судом и государством. В качестве первого примера российского дела, в котором Европейский суд пренебрег юридической дистанцией, в текущем году стоит привести постановление по делу Крымчанинов против России. В данном деле заявитель подвергся жестокому обращению со стороны сотрудника полиции, в отношении которого впоследствии было возбуждено уголовное судопроизводство, завершившееся вынесением обвинительного приговора. Заявителю присуждено 350 тысяч рублей в качестве компенсации причиненного вреда, размер которой он не обжаловал. В своей позиции перед ЕСПЧ российские власти заявили, что жалобы являются неприемлемой для рассмотрения по существу, поскольку заявитель утратил статус жертвы нарушения конвенции в связи с проведением расследования, в связи с установлением виновного в конвенционном нарушении и, опять же, в связи с присуждением компенсации причиненного вреда. Альтернативно, по мнению российских властей, жалобы являются неприемлемой в связи с неисчерпанием средств правовой защиты, поскольку заявитель отказался обжаловать решение суда первой инстанции о присуждении ему компенсации. Оценивая аргументы сторон, в том числе российских властей, Европейский суд счел, что заставлять обжаловать решение суда первой инстанции о присуждении компенсации вреда, причиненного нарушением статьи 3 Конвенции, будет являться чрезмерным бременем для жертв таких нарушений, в связи с чем отклонил довод государства-ответчика о неисчерпании средств правовой защиты, рассмотрел жалобу по существу и присудил дополнительно заявителю компенсацию. Такой подход Европейского суда, с нашей точки зрения, идет вразрез с целями конвенциями и субсидиарной юрисдикции самого суда, а также расходится с базовыми направлениями развития и оптимизации функционирования ЕСПЧ. В частности, известная Копенгагенская декларация о будущем Европейского суда прямо закрепляет, что суду следует вмешиваться только в случае, если права и свободы не защищены на национальном уровне, а также ориентирует Европейский суд тщательнее и добросовестнее требовать от заявителей более тщательного и добросовестного исчерпания средств правовой защиты перед обращением к нему. В приведенном в примере заявитель никоим образом не сообщил государству и не обозначил перед ним, что он остался недоволен процессом исчерпания национальных средств и процессом разрешения проблемы на национальном уровне. И, соответственно, согласился с присужденной компенсацией. Европейский суд поощрил такое поведение заявителя, который, по сути, решил обжаловать сумму компенсации в Европейский суд вместо того, чтобы пойти и сделать это в нескольких стадиях, уровнях национальной юрисдикции. Получить такое решение Европейского суда неприятно вдвойне в свете прошедшего в прошлом году Питерского международного юридического форума, на котором обсуждались в том числе проблемы и вопросы развития эффективных внутри государственных средств правовой защиты. И присутствовавшие и выступавшие на сессии представители судейского корпуса Европейского суда и комитета министров прямо признавали, что в соответствии с духом конвенции ее участницы нацелены на то, чтобы права и свободы обеспечивались прежде всего на национальном уровне, а конвенционный механизм, как и задумывалось, был экстраординарным. Другим негативным трендом в российских делах в текущем году стало увеличение количества необоснованных запросов по применению 39-го правила по применению обеспечительных мер. Здесь тоже прослеживается грубое нарушение Европейским судом юридической дистанции между компетенцией государственных органов и юрисдикцией самого суда. Например, участились случаи использования Европейского суда в качестве такой поисковой инстанции для пропавших без вести. Так, при поступлении запроса от представителя заявителя об исчезновении человека, не содержавший абсолютно никакой информации о том, обращались ли родственники или сами представители в государственные органы с соответствующими заявлениями, ведется ли какая-либо проверка на национальном уровне, ЕСПЧ вместо уточнения обстоятельств у самого инициатора запроса предпочитает в очень сжатые сроки обременить государство, запустив государственную машину на выяснение обстоятельств дела и, соответственно,
выяснение процессуальных шагов, которые были предприняты родственниками и представителями этих родственников. Зачастую после ответов Минюста запрос о применении мер отклоняется Европейским судом, а это значит, что временные административные ресурсы государства были потрачены впустую. Имели место и попытки адвокатов злоупотребить правом на подачу жалобы и ввести Европейский суд в заблуждение относительно мер, предпринятых российскими органами по предотвращению распространению новой коронавирусной инфекции. В частности, в апреле этого года Европейский суд потребовал от Российской Федерации принятия ряда срочных мер в отношении осужденного, якобы отбывающего наказание в 15-й колонии в Иркутской области, которому администрация учреждения не пускает адвокатов. В подтверждение намерений своего подзащитного подать жалобу в Европейский суд адвокаты приложили доверенность, общую форму доверенности, не на бланке Европейского суда, двухлетней давности, что Европейский суд совершенно не смутило. В ходе проведенной Минюстом проверки выяснилось, что этот осужденный давно освобожден, еще задолго до подачи такого запроса. Соответственно, Европейский суд отменил свои меры и исключил жалобу из списка подлежащих рассмотрению. Опять же, всей этой ситуации можно было бы избежать, будь Европейский суд более требовательным именно к представителям заявителя, а не пересылая такие вот неподтвержденные запросы государству напрямую. И в этой связи мы вновь призываем Европейский суд вернуться к вопросу о введении инструкции о подготовке и направлению запросов о применении обеспечительных мер, в которой были бы детально изложены все необходимые процессуальные шаги для применения правила 39-го. И, соответственно, была бы изложена конкретная юридическая дистанция, которую нужно пройти для того, чтобы обратиться в Европейский суд. И Российская Федерация со своей стороны готова оказать любую помощь в подготовке вот такой вот инструкции. Далее, 7 мая 1956 года, когда была подана первая межгосударственная жалоба в Европейский суд, на рассмотрение этой международной судебной инстанции поступило 26 межгосударственных жалоб. Европейская комиссия и Европейский суд разрешили 15 жалоб, а 11 таких вот межгосударственных дел еще предстоит рассмотреть. При этом 8 из 11 нерассмотренных жалоб поданы против Российской Федерации. И наша озабоченность подходами Европейского суда к рассмотрению такого вида жалоб вполне обоснована и весьма актуальна. Нельзя не заметить, что 14 жалоб, то есть больше половины, поданы в последние 13 лет. Трудно не связать такую активность государств-заявителей с тем, что существующая система подачи и рассмотрения таких жалоб в Европейском суде обеспечивает разные условия защиты прав и свобод в зависимости от того, подана ли для этих целей межгосударственная жалоба или же индивидуальная жалоба. И существенная разница в условиях получения защиты возникает именно в связи с несопоставимо разным перечнем критериев приемлемости, которые нужно соблюсти либо государству-заявителю, либо индивидуальному заявителю. И, по сути, государствам, имеющим, целый арсенал средств для подготовки мотивированной жалобы, для сбора доказательств, предоставляются необоснованные и, достаточно существенные послабления, в то время как индивидуальные заявители вынуждены доказывать свою правоту и свои доводы по абсолютно общим требованиям. И главное заблуждение, с моей точки зрения, Европейского суда заключается в том, что он считает, что его роль заключается в вынесении решений не по поводу уголовной или гражданско-правовой ответственности, а по поводу ответственности государств по конвенции. Но с нашей точки зрения привлечение государства на международном уровне к международной ответственности за нарушение прав и свобод человека обладает примерно теми же последствиями, что и привлечение лица к уголовной и гражданской ответственности. А значит, судебный процесс, завершающийся признанием ответственности государства за нарушение прав человека, должен обладать абсолютно теми же гарантиями от неправосудных и необоснованных решений. И одним из первых шагов для создания таких четких стандартов доказывания мог быть отказ от
средств, ссылок на средства массовой информации и на ссылок на доклады неправительственных организаций в качестве единственного источника доказательств того или иного нарушения. И в этой связи, как нам кажется, Европейскому суду следует обратиться к опыту его более прогрессивного в этом отношении брата, Африканского суда по правам человека и народов, регламент которого прямо запрещает ссылки на СМИ в качестве единственного источника доказательств подтверждения той или иной жалобы. И действительно, в эпоху информационных войн и свободы слова, когда через средства массовой информации и доклады неправительственных организаций, скажем так, легализуется информация, которую сложно подтвердить или опровергнуть, либо намеренно публикуются несоответствующие действительности сведения, исключение вот таких вот публикаций в средствах массовой информации и неправительственных организаций, докладов неправительственных организаций является единственным, наверное, возможным способом обеспечения справедливости процесса в международном суде. Ну и, пожалуй, последний пример, который вот я бы хотела привести, он скорее даже является примером не нарушения, а явного схода с установленной юридической дистанцией. Это взятие Европейским судом на себя полномочий, явно для него не предусмотренных его создателями. И в частности речь идет о опубликованных 16 марта и 9 апреля на сайте Европейского суда пресс-релизах, в которых, помимо прочего, сообщалось о том, что в качестве ответа на прецедентный глобальный эпидемиологический кризис продлеваются сроки для подачи жалоб, 6-месячный срок для подачи жалоб и, соответственно, срок для обжалования постановлений и вступления их в силу. Конвенция, тем не менее, не предусматривает процедуру продления ни 6-месячного срока, ни срока для подачи, ни срока для вступления постановления в силу. Конвенция не предусматривает полномочий для Европейского суда по ее изменению, а ведь именно это и было сделано. Конвенция является международным договором, положения международных договоров могут быть изменены только по соглашению сторон этих документов. Европейский суд, конечно же, такой стороной не является. Европейский суд призвали к ответу в связи с этой ситуацией, и 22 апреля в формате видеоконференц-связи состоялось заседание Комитета министров, на котором глава чешской дипмиссии задал вопрос о основаниях продления 6-месячного срока, учитывая отсутствие такой ссылки в конвенции. И получил ответ о том, что речь идет о форс-мажорной ситуации, что ковид – это форс-мажорное обстоятельство, требующее реакции на него. Но, наверное, такой ответ немножечко скомпрометировал Европейский суд, поскольку форс-мажором все-таки являются обстоятельства, не зависящие от воли сторон, и существующие для освобождения от ответственности сторон договора. И не совсем понятно, о каких обязательствах, опять же, идет речь. И, опять же, Европейский суд, как уже говорилось, не является стороной договора. Конвенция не предусматривает форс-мажора как такового, она предусматривает возможность отступления от ее положений на основании статьи 15, и в ряде закрепленных ее прав прямо предусмотрена возможность их ограничения в условиях угрозы здоровью населения. И данное решение, с нашей точки зрения, нарушило ряд излюбленных принципов Европейского суда, которые он просит соблюдать от сторон конвенции. В частности, речь идет об обоснованности, пропорциональности и соразмерности. Европейский суд не принял решение без каких-либо консультаций с 47 странами, не изучив обстановку в каждой из стран и насущную необходимость введения таких мер. В частности, не было проведено какого-то анализа, каким образом борьба с коронавирусом мешает заявителям отправлять жалобы и, соответственно, государствам направлять обжалование постановлений. Не во всех странах не был введен карантин и самоизоляция. И в некоторых странах не было ограничений, соответственно, введено абсолютно никаких. И совсем непонятно, почему тогда такие меры предприняли в отношении абсолютно всех государств были. Но даже там, где карантин был введен, он вводился постепенно, плавно, с тем, чтобы предоставить всем участникам время подумать, определиться со своими действиями и реализовать все необходимые процессуальные сроки. Ну, с нашей точки зрения, Европейскому суду следовало, наверное, не брать все-таки такого груза ответственности на себя и, наверное, просто в принесении постановлений в каждом конкретном деле изучать индивидуальную ситуацию каждого заявителя, который не смог подать жалобу и объяснял бы свои жалобы, почему он это не сделал, например, там, со ссылкой на ковид.
учитывая ограниченность количества времени, я, пожалуй, на этом закончу. И в завершение своего выступления хотела бы пожелать всем акторам международного права соблюдать юридическую дистанцию, а вам, уважаемые слушатели, беречь себя и быть здоровыми. Спасибо огромное. Спасибо большое, Яна Юрьевна. И я надеюсь, что мы сможем вернуться в Страсбург. Василий Александрович, я вижу, вы на связи. Да, здравствуйте. Да, замечательно. Страсбургу привет из Москвы. Лукашевич Василий Александрович, старший юрист секретариата Европейского суда по правам человека. Пожалуйста. Мы вас слышим и видим. Участники. Здравствуйте, мои коллеги, с которыми мы сегодня выступаем в этой секции. Всегда приятно увидеться, особенно с нашими коллегами из аппарата уполномоченного, которые всегда напоминают нам о некой правовой дистанции, которую мы со своей стороны, безусловно, тоже пытаемся соблюдать. А на самом деле... Василий, вы знаете, а мы здесь пытаемся активно соблюдать социальную дистанцию, поэтому все соблюдают какую-то дистанцию, это хорошо. Да, дистанция – это просто слово года. Социальная дистанция, правовая дистанция, я думаю, появится некоторое количество и других дистанций. У меня будет достаточно короткое выступление, в котором я хотел бы затронуть как раз те вопросы, о которых говорила Яна Юрьевна. И в первую очередь это вопросы применения предварительных либо обеспечительных так называемых мер со стороны Европейского суда. Это те самые знаменитые 39-е правила. Я позволю себе сделать небольшую вводную часть, которую наверняка многие из вас знают, но все же я считаю, было бы полезным подчеркнуть некоторые моменты. Действительно, регламент Европейского суда предполагает возможность применения обеспечительных мер. Это те меры, которые суд применяет для того, чтобы сохранить объект жалобы. Это так называемое 39-е правило. При этом следует учитывать, что для Европейского суда применение 39-го правила этих обеспечительных мер – это вопрос исключительный. И к нему Европейский суд традиционно относится с большим вниманием и с большой осторожностью. Безусловно, что наши коллеги из аппарата уполномоченного приводят всегда некоторые примеры, в которых суд, по их мнению, излишне применил ту или иную меру, либо заставил государство предпринять те или иные действия. Но мне хотелось бы подчеркнуть, что, во-первых, 39-е правила применяются судом, когда суд может установить наличие неминуемого риска наступления непоправимого ущерба. И всегда это оценка риска. То есть, как с любой обеспечительной мерой, тем более учитывая, что мы находимся здесь, в Страсбурге, а наши заявители находятся в России, то мы должны оценить, насколько вероятно наступление того или иного риска. Помимо того, что это оценка рисков, которая никогда не бывает 100% точной, следует учитывать, что в рамках 39-го правила, в рамках этой процедуры принятия решений, Европейский суд принимает решение очень быстро. В отличие от традиционной, так скажем, критики суда за то, что мы очень долго принимаем решения, в плане обеспечительных мер мы принимаем решение, как правило, в течение нескольких часов, иногда меньше одного часа, а иногда и максимум в течение одних суток. И понятно, что в таких случаях нам очень сложно, опять же, обеспечить 100% правильность применения той или иной обеспечительной меры. Но, как сама подчеркнула Яна Юрьевна, Европейский суд впоследствии может изменить эту меру, снять эту меру, вычеркнуть жалобу. И при этом очень важно понимать, что применение обеспечительной меры ни в коей мере не предопределяет исход дела. Возвращаясь к вопросу о том, насколько суд осторожен либо неосторожен, и о том, какие у нас есть тенденции к применению 39-го правила. Во-первых, на данный момент в суд поступило около 190 запросов 39-го правила в отношении Российской Федерации. Это запросы как по новым делам, так и по уже зарегистрированным делам. Из этих 190 запросов было удовлетворено лишь 30. И я прошу вас обратить внимание на эту цифру. То есть это около 1/6. Это меньше 15% этих запросов было удовлетворено. Причем большая их часть, даже, так скажем, большая часть, касалась дел, касающихся экстрадиции,
и административного вытворения, либо депортации из Российской Федерации в те страны, в которые заявители могли столкнуться с угрозой применения пыток. Меньшая, так скажем, часть этих жалоб, это этих запросов касалось других мер. Из наиболее интересных, пожалуй, из наиболее подчеркивающих наше уважение к правовой дистанции с государством, следует подчеркнуть те обеспечительные меры, которые были приняты в рамках дел по оказанию медицинской помощи. И я конкретно буду говорить о группе дел, касающихся запросов со стороны, как правило, родителей тех детей, которые болеют таким заболеванием, как спинальная мышечная атрофия. Такие дела начали поступать в Европейский суд как раз по весне, одновременно с ковидом, и Европейский суд на эти запросы начал реагировать. Дело в том, что эти дела затрагивают детей, которым угрожает данное, которые страдают от данного тяжелого генетического заболевания. И в прошлом году в Российской Федерации было зарегистрировано, наконец, лекарственное средство, которое помогает бороться с этим заболеванием. Но при этом в бюджете ни федеральном, ни в бюджете регионов не были заложены средства на закупку данного препарата. И родители данных детей начали обращаться в национальные суды с требованием обеспечить их детей данным лекарством. У этих заявителей были на руках заключения врачей, которые говорили о том, что пациенту, данному ребенку необходимо данное лекарство. И в конечном счете многие из них получили судебные решения, в которых национальные российские суды говорили о том, что данных детей необходимо обеспечить этим лекарством по жизненным показаниям, поскольку их жизни угрожает именно отсутствие данного медицинского лечения, угрожает напрямую их жизни. Подобные заявители начали обращаться в Европейский суд. И почему они начали обращаться? В связи с тем, что национальные власти, ссылаясь на отсутствие финансовых средств, ссылаясь на отсутствие данного препарата в каких-то списках, начали отказывать им в предоставлении данного лекарства. И в 9 делах Европейский суд действительно указал национальным властям обеспечительную меру. Причем я прошу вас обратить внимание на ту формулировку, которую использовал суд в этих делах. Суд сказал, что заявителя государству Российской Федерации надлежит обеспечить доступ заявителей, то есть детей, к тому медицинскому лечению, к тому лечению, которое предписано их врачами, и в той мере, в какой оно обязательно, исходя из решений национальных судов. И здесь очень важно как раз вот подчеркнуть ту самую дистанцию. Да, действительно, это обеспечительная мера со стороны Европейского суда. Да, Европейский суд нарушает, наверное, по мнению национальных властей, эту правовую дистанцию. Но при этом что говорит на самом деле Европейский суд в данных делах? Европейский суд говорит, что обеспечиваете исполнение решений, обязательных решений ваших национальных судов, поскольку их неисполнение может привести к гибели и заявителей, либо существенному ухудшению их здоровья. И мне кажется, в таких случаях мало кто может сомневаться в том, что Европейский суд достаточно обоснованно сокращает эту социально-правовую дистанцию между собой и национальными государствами. Безусловно, мы можем дискутировать, и на самом деле с Яной Юрьевной мы в течение уже более чем одного мероприятия дискутируем на тему того, какие необходимы правила при подаче запросов об обеспечительных мерах, какие механизмы должны существовать, какие способы разрешения тех или иных вопросов следует избирать. Но вот, кстати, к вопросу о том, что о взаимодействии, о тенденциях, следует подчеркнуть, что мы, как суд, всегда очень внимательно относимся к тому, что нам говорят национальные власти. Мы всегда это внимательно анализируем и притворяем в практику. И на самом деле наша статистика применения и отказов в применении обеспечительных мер, мне кажется, достаточно ярко об этом свидетельствует. Возвращаясь все же к тем делам, в которых Европейский суд систематически применяет 39-е правило, и это вполне устоявшееся
тенденция, это тенденция, которая как не иронично существует с нами как минимум на протяжении последних 7-8 лет, если не более того. Это применение обеспечительных мер в тех делах, которые касаются выдворения либо экстрадиции заявителей в те страны, где им угрожают пытки. То есть и в этих делах действительно Европейский суд достаточно систематически и в принципе по накатанной схеме применяет те или иные обеспечительные меры, запрещая перемещать заявителя в ту или иную страну. Со стороны российских властей периодически раздается критика в наш адрес о том, что мы принимаем решения поспешно, что мы принимаем решения без учета всей специфики дела. Иногда мы принимаем доверенности, которые действительно не на том формуляре, который предусмотрен судом, подаются. Но вы должны понимать, что зачастую данные меры принимаются судом, указываются государству со стороны суда в тот момент, когда национальные власти уже начали исполнять решение о выдворении того или иного лица. То есть очень часто к нам обращаются заявители, а точнее представители, в тот момент, когда заявителя, банально говоря, уже посадили в машину и везут в аэропорт для того, чтобы его выдворить. И в такие моменты Европейский суд, по сути, встает перед дилеммой. Стоит ли нам требовать предоставления формально правильной доверенности для того, прежде чем мы начнем рассмотрение подобного заявления, либо нам все же стоит посмотреть объективно на то, что действительно какой-то представитель защищает интересы заявителя, и попробовать рассмотреть эту ситуацию до того, как наступят те последствия, которые уже невозможно предотвратить. Ведь если человека отправят в ту страну, где его будут пытать, то распытать его назад уже будет невозможно. И поэтому действительно Европейский суд иногда принимает те или иные доверенности, которые могут иногда вызвать сомнения. Но на самом деле при этом мы очень внимательно к этому относимся. Мы проверяем эти доверенности, мы следим за тем, как действуют представители. И я думаю, что Яна Юрьевна согласится, и мои коллеги, которые работают в Европейском суде, и Дмитрий Иванович Дедов, наш национальный судья, все согласятся с той тенденцией, что в последнее время Европейский суд все больше и больше внимания уделяет тому, насколько заявители исполняют те требования, те формальные и юридические требования, которые необходимы для подачи и поддержания своих жалоб перед Европейским судом. И за последний год Европейский суд принял не одно, и не два, и не три дела, решений по делу, в которых он исключал из списка жалоб те жалобы, в которых заявители не смогли показать соответствие своих обращений тем требованиям, которые предъявляет Европейский суд. На самом деле, коллеги, мне, я думаю, стоит закругляться, потому что уже время вышло. Я вновь хочу подчеркнуть, как мне приятно пообщаться с вами, как мне приятно быть на курсах МГИМО, несмотря на то, что в этот раз я участвую в них из Страсбурга, а обычно я участвую в них лично. Но надеюсь, коронавирус нас наконец покинет в следующем году, и мы сможем встретиться лично. Да, но зато мы побывали практически виртуально, переместились в суд, поэтому это тоже очень интересная практика. И хотела бы только один маленький комментарий сказать, что хорошо, что у вас есть дискуссия с аппаратом нашего уполномоченного. Таким образом, суд становится все лучше. Было бы, наверное, очень грустно, если бы аппарат уполномоченного не высказывал свои какие-то пожелания, вопросы и недовольства, потому что, когда все хорошо, это уже становится иногда даже подозрительно. И, конечно, очень интересно слушать, когда две стороны между собой продолжают такую активную дискуссию с той лишь разницей, что вот у нас хотела сказать, что Василий Александрович сказал, что мы рассматриваем российские дела, еще рассматриваете дела 46 государств-членов, поэтому здесь важно понимать, что это идет такой процесс взаимного обучения. А в части того, что жалобы стали более хорошие, скажем, более хорошие в части составления с меньшим количеством нарушений, так мы стараемся, мы тут
тут готовим специалистов каждый год вместе с вами, поэтому будем считать, что наш маленький вклад мы тоже делаем в общее дело. Спасибо. У нас, не знаю, на связи ли Ольга? Пока не вижу. Мы должны с вами сейчас принять маленькое решение. Мы чуть-чуть задерживаемся на обед. Не против вы? Вы не против, коллеги? У присутствующих, потому что те, кто в десанте, они могут практически обедать в любой момент. Ольга? Это особенность. Это значит, еще суд пока не очень продвинулся вперед в техническом плане. Оля, мы пока не слышим, но видим. Не слышим, но видим. Не работает, не срабатывает у нее. Ничего страшного. Я думаю, что мы просто перенесем эту маленькую сессию. Ольга, если сможете нам подключить... А, вот restarting connection. Ой, как много всех людей, сразу restarting происходит. Так, наши техники, что вы нам скажете? Да. Ольга, может быть, мы потом протестируем и попробуем присоединиться вот в следующей сессии, начать ее, да, и как раз пока протестируем. Сложно понять, и, Ирина, если бы на связи было бы лучше, я предлагаю использовать iPhone. Так будет быстрее. Да, но вот вы видите, это особенности этого года. Они дают, конечно, уникальную возможность. Если Дмитрий Иванович еще с нами, то я хотела бы сказать... Отключился, потому что дело, да, уже дальше следующие дела. Но я хотела бы сказать, что если бы Дмитрий Иванович и Ирина, передайте, пожалуйста, ему, если бы Дмитрий Иванович был здесь, мы бы его не на 10 минут задержали. Просто мы понимаем, что он в процессе рабочего дня, поэтому мы только на 10 минут видим его. Но если бы был в Москве, то точно был бы занят 24 часа в сутки. Это я знаю, все на расхват бы. Здесь я, здесь. Да-да, мы вам сказали, главное, что вы нас слышали. Да-да, я специально не ухожу, потому что у Оли проблема. Если какие-то вопросы есть, я готов ответить. Да, коллеги, есть ли вопросы к Дмитрию Ивановичу? Дмитрий Иванович, пока нет вопросов, и я думаю, что... Я думаю, будет много возможностей, еще столько выступающих замечательных будет. Такие интересные темы. Еще раз вам очень благодарен. А если вопросы появятся, мы отправим письменно и с удовольствием, если будет возможность прокомментировать, мы озвучим. Мы найдем время и ответим. Да, спасибо большое, Дмитрий Иванович. Спасибо, коллеги. Главное – здоровье. Спасибо. И берегите себя. Мы знаем, что в Страсбурге тоже ситуация не самая легкая. Поэтому, тем более во Франции ввели комендантский час, и теперь ночью вообще не погуляешь. Так что да. Только работа. В Германию не пускают французов. Только работа осталась. Да. Ирина, да, мы, наверное, перенесем тогда... Связь с Ольгой. И, коллеги, я объявляю перерыв на обед до 14.30, до 14.40, поскольку мы на 10 минут задержались, но практически идем в графике. Спасибо большое, извините за технические накладки, переводчикам большое спасибо.